Всем привет, с вами Конченок Васильевич, и сегодня мы играем в Teardown. Да, сегодня мы играем в Teardown, помните, я не помните, вы даже не знаете, но я в прошлый раз уже играл. Вот, может быть, вы знаете. Кстати, можете вот это поставить под роликом. А именно лайк. Поставьте лайк под ролик, пожалуйста. Ну и нажмите кнопку по... ладно. Ой, неправильно. И нажмите кнопочку по... Пи. Т. Подписаться. Ну, кнопку подписаться. Может быть, если вы не поняли меня. Так, это мы убираем. Вот это. Подписаться. Кнопочку подписаться. Я тут могу пройти. Наш вошел сюда для какой-то. Вот это да. Блин. Я не хотел. Ладно, пофиг. Ой, блин, я упал. Вот тачка. Ой! А нет, не вылезается. Ой, па! Ладно, садимся в тачку. Что такое поэтап? Ой.
почему эти палки мешают проехать моей тачке? Поняли сюда? О май гад. Прости. О май гад. Простите. Я не хотел. Так, дверь. А вот дверь открывается странно. Вот этот вот просто один еще скачай и все. Открывается. Эти воды, наверное, могут быть.
Ладно. Всем пока, с вами был Котенок Васильевич, и всем пока!